Всем привет! С вами Вахрамеев Павел, шеф-инструктор школы выживания «Современное единоборство». Сегодня рассмотрим различные виды трута, некоторые виды растопок и варианты разведения трута без применения спичек с помощью высечения искры и разведения трута от солнца. И различные варианты трута и растопок. Вот в данном случае это льняная веревочка, истлевшая уже, гнилушка от дерева, уголек из костра, вата современная, обработанная, рогоз, семена рогоза, обычная трава, сейчас ее много по весне, пух подшерсток животных. Во многих книжках по выживанию используется это понятие и относится к категории трута. Посмотрим, как хорошо оно горит. Так, хлопковая ткань, в данном случае белая, кусочек чистой хлопковой ткани. Заранее подготовленный труд — это истлевшая трава без доступа кислорода, горевший без доступа кислорода рогоз. Вот, также у нас еще будет сегодня наструганная хвоя. Ну, в данном случае мы ели, использовали, чтобы создать маленькую шелуху. Так, мы посмотрим, вспыхнет ли она. Вот, и еще много другого трута, который мы сегодня рассмотрим обязательно и про все подробно расскажем. Тесты проведем на классическом огниве, на современном туристическом огниве и с помощью рефлектора фонарика, с помощью солнышка будем разводить наш труд. Итак, поехали. Тесты трута, обзор трута. Погнали! Так, ну с помощью классического огнива жжёнка горит достаточно быстро и хорошо, поэтому она в настоящее время используется повсеместно, да, с применением классического огнива, поэтому на туристическом смысла проверять ее нету. Теперь возьмем ту же жжёнку и попробуем развести с помощью солнышка. Направляем лучи. Ну, в общем-то, в момент все загорелось. Но оно и понятно. Черная поверхность, темная. И все у нас быстро загорелось. Вот, поэтому жжёнка — это идеальный труд для разведения огня без спичек. Вот, теперь дальше поехали. Попробуем использовать уже не сжженный хлопок, а сжженный пух растений, в данном случае рогоз. В общем-то, также до 19 века это все использовалось. Были специальные емкости, куда помещался труд, в него высекалась искра, и от него либо прикуривалась свечка, либо сигарета и так далее. В принципе, загорелось сразу. Очень удобно, когда большая емкость и в ней много трута. Вот, видите, красные угли. Вот, от этого можно прикурить свечку, прикурить растопку и так далее. Ну, в принципе,
Тоже быстро загорелся. Главное, чтобы была шероховатая поверхность, которая могла бы поймать искорку. Вот, то есть уголь тоже хорошо подойдет для получения огня с помощью классического огнива. Сейчас попробуем то же самое с солнышком, но я думаю, результат будет очень быстрый. Так, фокусируем лучи на нашем угле. Ждем какое-то время. Ничего не получаем. Вот это попробуем. Ну вот, в общем-то, осталось только раздуть до получения открытого огня. Поехали дальше. Сначала начнем с солнца. Возьмем кусочек гнилушки и также в рефлектор фонарика поместим и направим на солнышко. Поверхность достаточно светлая и недостаточно плотно они у нас сложены, поэтому вот так вот сейчас делаем. Вот. Ну вот, гнилушка у нас загорелась. Посмотрим, будет ли она тлеть. Ну да, гнилушка хорошо тлеет. И за счет этого ее можно использовать для переноски огня. Ну, соответственно, потом либо где-то развести огонь, либо приступать сейчас. Причем, ну, время есть, пока она будет тлеть, насобирать растопки. Вот, с получением огня все понятно. Гнилушка подходит на 100%. Посмотрим, как она, будет ли она у нас тлеть. Опять же, гнилушка не будет давать открытый огонь, только если ее сильно раздуть и все-таки это не слишком сгнившее, если дерево, тогда она загорится. А так, конечно, она будет все время тлеть. Поэтому необходимо найти хорошую растопку еще после этого. Вот. Выбрасываем горящую часть и попробуем развести огонь с помощью современного огнива и гнилушки. Ну вот, в общем-то, даже открытый огонь дала гнилушка. Загорелась хорошо. Помимо этого, она еще будет тлеть долго. Поэтому под разведение обычным огнивом, современным туристическим, гнилушка подходит как труд.